Наконец-то можно спокойно расслабиться и полежать. Как же хорошо! Почему все застряло? Эй, подвинься немного вверх, ты весь проход перекрыл. У меня мышцы целый день напряжены. Неужели мне нельзя наконец расслабиться и отдохнуть? Хочешь получить по шее? Ладно, с тобой мне не тягаться. Позову ребят снизу, пусть освободят мне место. Эй, сосед, ты чего так толкаешься? А что такого? Тебя потеснить нельзя, что ли? Не нравится? Выходи, разберемся. Эй, вы двое, хватит ругаться через меня. Есть претензии. Выясняйте все лицом к лицу. Только и умеешь, что болтать. Ого! А частота этих вибраций даже ничего, прямо в ритм. Он храпит каждый день. Я уже с ума схожу от этого храпа.